С учетом того, что я россиянка, я переехала работать журналистом в Киев. Да, на тот момент написала о событиях 2014 года «Бандеровка». Книжка, в общем-то, хорошо была встречена. «Вау, ты из России, расскажи, как там? Ты не гэкаешь, не шокаешь?» Моя мама позвонила мне не в первый день полномасштабного вторжения. Моя мама была уверена, что я убегаю от украинских нацистов из страны. Еще не понимала, что нужно делать а, акцент. Именно от кого я. То есть мне казалось, что тогда что-то само собой разумеющееся началась война, в, наш... в Украину вторглись российские войска. Я уезжаю в другую страну от войны, потому что я беспокоюсь за себя и за своих детей. А Таня, зачем ты пишешь это в соцсетях? Тебе что за это деньги платят? Зная меня, то есть люди не поверили мне о том, что именно происходит сейчас в стране и как к этому относиться. Тобто вони повірили телевізор, замуж я за українця і жили мы в Києві все это. Время. Вот, в Києві ми купили квартиру. Бу -у -у Було влучання або оламки да, впали, і загинули люди і твою квартиру, якщо ти згодишся показати, що вона перетворилася угу. і що могло бути, якби ви там залишались? Ми встигли пожить в квартирі 10 місяців. вот с тех пор, как мы туда переехали, и потом через 10 месяцев началась война, и мы вынуждены были ехать из нее. Сначала мы поехали с детьми в Грузию, мой муж остался в Украине. Я с двумя детьми поехала в Грузию, но потом вот 9 месяцев мы прожили в Грузии, и потом мы переехали в Германию. Привет спасибо. Вітаю вас на досвід медіа. Мене звати Альбіна Чеперис. Є на моєму каналі кілька плейлістів. Там поділено все по країнах. Якщо вас цікавить якась країна, можете зайти, подивитися і туди перейти. Сьогодні я хочу розпочати нову серію випусків: це порівняння країн, в яких Краще жити українцям. І ось у мене сьогодні в гостях Тетяна. За два роки повномасштабного вторгнення Тетяна встигла пожити в двох країнах це Грузія і Німеччина. І я хочу запитати ось в Тетяни її досвід, чому вона переїхала. Трошки про Грузію, звісно, і де їй <плес> подобається більше. Окей, ти мене слышиш? Так, я тебе чую. Привіт. Так, добро, добре, добре, я тебе теж. Як, як справи? Добре, в мене на справи. Насправді я вчу мову. Я так розумію, ти теж на навчанні саме мови, так? Да? Так, так. Я кожен день ходжу на курси німецької мови. Звісно, поговоримо про твій досвід інтеграції у Німеччині. Я думаю, це багатьом цікаво. І е, сподіваємось, що вдасться дати якісь практичні поради, що робити українцям, які думають. Тільки лише думають кудись виїжджати. А у вас теж програма, якась там у Франції, щоб ви теж вивчали мову обов'язково, так Це, знаєш, не обов'язково не настільки строго, як в Німеччині, але так. ми захотіли да, і Ми вивчаємо тут кілька людей у нас на курсі, саме українців. Дивись, я можу розмовляти українською мовою, але. Ну, я не знаю, чи буде може з помилками, знаєш, от в мене так буває, що з помилками, чи я не можу не одразу знайти українське слово, підібрати. Я думаю, краще? що ти можеш говорити російською, ми ну, будемо говорити про твою історію все одно. Я думаю, що це логічно і нормально абсолютно. Тебе скільки в Україні книжок вийшло? Три книжки в меня вышло в Украине, так. Первая книга у меня была "Бандеровка". Она вышла в 15 году. Она была о событиях 14 года, в Киеве, ну и в Украине. Книжка, в общем-то, хорошо была встречена достаточно, с учетом того, что я россиянка, да, на тот момент написала об украинской действительности, об украинских событиях. Вторая книга у меня вышла через год. Называлась она "Осень любви". Вот. И третья книга в 18 году у меня вышла "Кохание вареники чипетборы". Ще допомагаю українкам підкорювати світ. Якщо перві дві книги це були повість або роман, наверное, перша повість, наверное, вторая то для неї буде роман. Это уже нон-фикшн книга третя, мені розказати про те, чим українки відлячаються в інтерв'ю жінок мира. А зараз ти не пишеш ніяку книгу. За зараз пишу, так, пишу. Так, ну я надіюсь, що, може, буде коли-то вона буде опублікована. на якого глядача її спрямовуєш? Ой, читача, на українського? Я начинала ее писать еще до войны. И в этой книге будет, потом появилась в этой книге вторая часть. У нее будет две части. Вторая часть уже будет о войне. Уже про военное время. Какую а Украинскую. Я зараз пишу украинскую мову. Ой, то ж давай спочатку Про те саме, як ти переїхала з Росії до України, і як ти себе почувала чи відчувала тиск націоналізму, мови і таке інше. Тому що я знаю, що ти переїхала вже у дорослому віці. Я просто теж так. Переїхала з Росії до України, але мені було 13 років і я вчилася знаєш в школі в Україні. Я не так можу це порівняти. Переїхала я вже дійсно в достатньо зріла віці з Росії в Україну. Мені було 25 років. Я переїхала в Київ. потому что получила предложение по работе. Я переехала работать журналистом в Киев, на телевидение. И, Какого а, места вы Курск. Это как раз вот совсем рядом с Украиной. Сейчас, наверное, украинцы знают, что этот город пограничная Курская область граничит э, с Украиной. А, это ну, совсем недалеко. Я первые, первые там два года, я каждые два месяца на машине ездила туда-сюда домой. Что касается национализма, то когда я приехала, это был еще 2010 год, россияне спрашивают, что вот, а там же изначально, наверное, вот э, украинцы были настроены против россиян. Вы знаете, когда я приехала в 2010 году, я абсолютно не знала украинского, ну, как бы была достаточно далека от украинской культуры, и меня настолько хорошо украинцы встретили, они говорили: "Вау, ты из России, расскажи, как там, ты это", и как-то настолько было положительное восприятие русского человека, по крайней мере, меня тогда так встретили хорошо, и я влюбилась просто в Киев еще тогда. Так, я сделаю ремарку, что я переехала в 2002 году, я переехала в, в Киев, в школу, и так же меня очень тепло приняли. Я абсолютно не Держи, было отношения к русским людям, я вот это хочу подчеркнуть. До 2014 -го года восприятие русских людей было очень, очень положительное в Украине, да. то есть меня да. добродушно да. приняли. и это даже, наоборот, было какое-то вау, вау, ты да. говоришь на таком да. чистом русском языке, это было, ну, о, ты смотри, ты не гэкаешь, не шокаешь, ну, как-то вот так это было, и мне было приятно, потому что я чувствовала очень положительное к себе отношение. Что касается э, сравнения вот Украины и России, вы знаете, ну тогда еще я была далека от политики, мы все были тогда далеки, в общем-то, от политики, от каких-то вот таких вот вопросов. Единственное, что мне понравилось и почему я осталась в Киеве, кроме того, что я, в принципе, влюбилась в этот город, я, живя в Курске, все время, знаете, чувствовала такое, что Оценивали по деньгам, по тому, как, как ты одет, по тому, на какой машине ты ездишь, по тому, кто там у тебя родители. Вот, ну, я даже уже тогда в том возрасте это чувствовала. Приехав в Украину, я оказалась в какой-то такой среде, где люди были настолько просты, у меня такое ощущение было, что как бы, им было все равно, сколько у меня денег, mm -hmm. как, кто мои родители. Им было интересно, mm -hmm. что я говорю. Им было интересно, что я говорю. Uh, насколько, как бы, ну, интересно со мной общаться и так далее. И вот это вот, наверное, вот это сравнение меня больше всего тогда подкупило, и из-за чего я осталась в Украине, потому что мне казалось, что настолько простые, открытые люди, и не, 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 материаль, не, не меркантильные вот как-то вот так вот, знаешь. То есть, возможно, да, в каких-то вот кругах в Киеве там это есть, но вот я говорю об, вот, про вот таких вот средних двадцатилетних, двадцатилетних людей. Привет, ну, я забыла, в нашей сфере э, таких творчих людей, в принципе, в медиа, да. Ну, вот даже не только в медиа, знаешь, я общалась, э, муж у меня из IT-сферы, то есть вот э, и в той сфере как-то было настолько, вот такое ощущение, что э, там воспринимали больше по какому-то социальному положению, внешнему виду, там, это, здесь воспринимали больше по твоему внутреннему состоянию, потому насколько ты интересная персона, понимаешь. Uh -huh. ну, я, я, я говорю за себя, вот я именно так это ощутила на себе. Ось і я з'явила та... паузу, час я її заберу і прийду. добре, поки тетянки немає. Да хочу сказати, що так само відчула я і в 2002 році, коли приїхала в Києві, пішла в школу, була велика цікавість до мене з боку однокласників і я дуже швидко вивелася в колектив. І досі спілкуюся з тими людьми, з якими познайомилася і вчилася в школі. Так, ти сказала Та по роботі, і ти якою мовою працювала, так скажемо? Ти в кадрі була що стосовно мови, що касається мови. Коли я приїхала в Україну, то звісно, я абсолютно не знала української мови тоді. а я працювала на р на русському языке, на російської мові. наверное, до 2015 -го года где-то. Исключительно я работала только на русском языке. То есть я начала, по-моему, в 2013 году, только ли в 2012, я начала заниматься с преподавателем, с, там, вот, заниматься, учить украинский язык. Я его выучила работать именно, я начала только где-то в 2015 году. Вот СТБ перешел, помнишь, тогда на украинский язык. До этого я все время работала на русском языке ты за этот час российскую мову в Украине? А, ну, я приехала работать, это небольшой интернет-канал был, который назывался ЗАЗУ тв Там я проработала 4 года, потом я работала на телеканале 112 Украина, потом я работала на телеканале СТБ. А, и вот на телеканале СТБ только, по-моему, на второй год я перешла на украинский язык. Хочу сказать, что за все это время я чувствовала себя абсолютно конкурентоспособной. То мене оцінювали оценен не по языку, а по, по тому яким я була журналістом, яким редактором? І тільки от спустя какое то время, ну вже після 2014 року, -го всі канали почали переходити на український і Ми теж перейшли. Якщо хтось подивиться в Росії, це щоб вони зрозуміли це з перших вуст від тебе. Перейдемо до наступного питання. Коли почалося повномасштабне вторгнення, як реагували твої родичі з Росії? На твою позицію підтримку України і те, що ти не поїхала в Росію, не повернулася чи запрошувала взагалі тебе? Як це було в середині твоєї родини? Розповісти, будь ласка, інтересно, те, що в самому початку, в перші дні двадцятого року, ну в перші дні повному штабного вторгнення, коли я дзвонила своїй мамі, навіть, мабуть, даже писала смс, що ми там виїжджаємо з країни, Моя мама була уверена. что я убегаю от украинских нацистов из страны. В тот момент, как-то, я так, знаете, знаешь, еще не понимала, что нужно делать, а, акцент именно, от кого я... То есть мне казалось, что тогда что-то само собой разумеющееся началась война, в, наш... в Украину вторглись российские войска. Я уезжаю в другую страну от войны, потому что я беспокоюсь за себя и за своих детей. Оказалось, что люди в России такие, как вот мои родственники, интерпретировали это так, что это украинские нацисты не дали мне жить, и я от них сбегаю. Жах. Представляешь? <свят> <свят> и так что пришлось объяснять. Да, плюс еще я тебе скажу так, моя мама позвонила мне не в первый день полномасштабного вторжения. Для них это была спецоперация, как будто бы она абсолютно не касалась меня и обычных людей. То есть для них это было как вот, знаешь, точечно там нацистов убрать. Вот они вошли в Украину, то есть они думали, что у меня все прекрасно, спокойно, мне даже не надо звонить. Вот, и я тоже, это меня удивило, потому что там абсолютно другой информационный фон был, понимаешь? Так, мы тоже отримали поведомления от наших родителей, что працюють фахівці, и все это будет, да, так направлено, и вы не пострадаете. наш да. президент вас не образует. Большинство моих родственников меня не поддержало и не поняли абсолютно мою позицию. Вот. И среди моих друзей оказалось всего несколько человек, которые меня поддержали. Я имею в виду друзей тех из России, с которыми я росла до 25 лет, с которыми я с самого детства была. Зная меня, то есть люди не поверили мне о том, что именно происходит сейчас в стране и как к этому относиться. То есть они поверили телевизору. Без комментариев. <свят> да. да, без комментариев. Вот. Но есть действительно несколько человек, которые все это время мне писали, поддерживали, которые действительно понимают, что происходит. Вот. Но есть родственники, которые мне писали, «Таня, зачем ты пишешь это в соцсетях? Тебе что, за это деньги платят?» Не то, что они не спрашивали, они говорят, «Тебе за это деньги платят». Они были уверены в этом. Просто капец. Родственники. Якость так выкрывала все, я не розумею, просто. Да, это просто страна кривых зеркал, действительно. Там ну, настолько сильна пропаганда, что, знаешь, даже зная человека всю свою жизнь и понимая вообще, кто он такой и что то он не будет тебе врать все это говорить, то все равно нет. Ну, это так не... само. и бабуси, и дедуси, и родичи. Вони кажуть, вони не хочуть про це говорити. Вони впевнені, що це нам на благо. Так. Да, запутались. да, моя мама тоже ну, не разговаривает со мной об этом, и она говорит, что это специально для того, чтобы нас не прослушивали. Она уверена, что все прослушивается. мы да, чтобы... не бабуся, что рассказала. Чтобы... Альбина все прослуховывается. Все прослуховывается в России, у, больш... у многих людей я не знаю, какого возраста, может быть, рост возраста наших родителей, а может быть, и мал... более молодых, я не знаю. Но вот возраста наших родителей это моя мама, как-то генетически уже заложена с Советского Союза. Молчи! Лучше молчи. Никуда не ходи, никуда не выходи, нигде ничего не говори. Молчи, тебе не нужно никуда лезть, сиди тихо. Я расскажу один случай, это не относится к нашей сегодняшней теме, но просто, чтобы, может быть, немножко понять менталитет россия. У меня родственница, тетка моя, и у нее мой двоюродный брат, сын этой тетки, мой ровесник служил в армии, где-то в Сибири, я даже точно не знаю, какой город. Когда он проходил службу в армии, где-то там в Сибири, непонятно, что с ним случилось, ей написали письмо, что ваш сын пытался убежать из казармы и пропал без вести в сибирских лесах, где-то в тайге. То есть мне было тоже лет 18 где-то, то есть мы с ним ровесники 18-19. И я спрашиваю у мамы, говорю, мам, а почему она не поехала, моя тетка, туда, в Сибирь, в эту казарму, не начала, ну, типа разбираться на месте. Извини, я сейчас просто немножко заумовалась. Yeah. То есть его, возможно, убили там, возможно, он пытался сбежать, его там застрелили. Я не знаю, что. То есть или просто искать его там. Почему тетка никуда не поехала? На что мне мама отвечает, моя? Она говорит, Таня, ну куда она поедет? Но ну, она не знает, куда ехать. Но она простая забитая женщина, у нее нет денег на дорогу, она не понимает, куда ехать. Ну, куда она поедет? Вот она сидит и ждет, может, он вернется, мама, он не вернется. Ты понимаешь, что происходит. Он не вернулся. Не повернулся. Просто жах. Знаешь, то есть вот это такой менталитет, то есть сиди ровно. ничего, ну да, возможно, его убили, а что ты сделаешь? Ну а что ты сделаешь? Ну поплачь, что ты сделаешь? Не надо никуда ехать разбираться, что ты поедешь, куда? Ты не знаешь дороги, ты не знаешь, как с кем там разговаривать, как, они тебя пошли, ты что, опять назад поедешь? Ось вот такий менталітет, Тому все це і случилось в Росії зараз. Так, це точно. У мене теж є такі історії життя, я теж не хочу говорити, бо я почну зараз плакати І це надовго. І в моїй родині теж такого плану були, тому це страшно дійсно, що зробили з людьми. І дійсно, твоя тітка, я думаю, розуміла, що їй і самій безпечніше в цій ситуації залишатися вдома. Може молитися про нього, так, да. Царство небесне. Да. Далі я хочу поговорити про хороше, про те, що ти зустріла українця в Україні, і у вас двоє прекрасних діток. Просто нагадай, скільки років твоїм дітям і як взагалі ти вийшла заміж. Так, так, у мене зараз, зараз двоє дітей. Uh, старшому мальчику 6 лет, вот шість исполнилось, і дочка у мене три роки. Вийшла замуж я за українця, і жили ми в Києві все це час. Вот в Києві ми купили квартиру напередодні uh, вторгнення до повномасштабного вторгнення в Україну. Так, я пам'ятаю yeah. твоє відео про ремонт. Я ну, реально пишалася і раділа цьому, зробила uh -huh. ці перепланування. Да, мы делали дизайнерский ремонт в квартире, я действительно выкладывала это в интернет, все по шагам, как мы делали, как мы там перепланировку сделали, все отремонтировали. Итак, главное, что в квартире появилось, это вот эта стеклянная перегородка, которая, наконец, отделяет маленькую спальню от всей остальной студии. Смотрите, мы сейчас как раз въезжаем, как видите, мебели еще нет. Вот здесь гостиная будет, диван, торшер, столик маленький. Так, с этой стороны смотрим у нас вот такие шкафы, один из них это встроенный холодильник. Далее кухня пошла, там столовая. Подробнее расскажу об этой стеклянной перегородке. Смотрится она очень классно. Единственное, что, честно говоря, мыть ее достаточно сложно и постоянно, потому что дети все время а, лапают руками, и остаются отпечатки. Вот с той стороны тоже. А, перегородка сделана из стекла для того чтобы было много света стоит такая нам стоила такая перегородка около 40 тысяч гривен но все зависит от метража очень удобно вот здесь будет гостиная здесь будет диван коврик будет играть дети и рядом я буду на кухне работать дети под присмотром так что мне очень нравится такая планировка Ти проживала в Україні в Києві, і знаєш зараз такий uh -huh. наратив є, що ти типу, по українці повертайтеся в відносно безпечні регіони України, але таких не існує. І, на жаль, саме в вашу квартиру було влучання або оламки, да, впали, і загинули люди, і твою квартиру, якщо ти згодишся показати, що вона перетворилася, uh -huh. і що могло бути, якби ви там залишались. Ми Моспілі пожити в цій квартирі 10 місяців. Вот с тех пор, как мы переехали, и потом через 10 месяцев началась война, и мы вынуждены были уехать из нее. И вот сначала мы поехали с детьми в Грузию, мой муж остался в Украине. Я с двумя детьми поехала в Грузию, но потом вот 9 месяцев мы прожили в Грузии, и потом мы переехали в Германию. Как тебе было в Грузии, и почему ты решила все-таки переехать? Плюсы и минусы Грузии. Я хочу сразу сказать, что Грузия просто волшебная страна. Первое, наверное, что я скажу. Люди, к которым мы поехали в Грузии, это не наши друзья. Мы их никогда не видели и никогда не знали до этого. Это были знакомые знакомых, которые предложили, сказали вот, ну, моим, нашим знакомым, нашим друзьям, они сказали, у нас есть квартира в Грузии, пусть приезжают, мы их никогда, конечно, не видели, не знаем, кто это такие эти люди, но пусть приезжают и живут сколько сколько хотят. И мы поехали в эту квартиру, и нас прекрасно там встретили. И потом, значит, я отдавала, когда Валеру в детский сад, они устроили праздник, первый день, когда мы пришли туда с сыном, все было украшено украинскими и грузинскими.

Это действительно такое, что просто, ну, просто слезы на глазах наворачиваются. Да, и, да. и на тот момент отношение грузинов к, к украинцам было ну, настолько трогательным, нам, нам очень много помогали и соседи, и вот ну, хозяйка вот этой квартиры, где мы жили, очень много нам помогали, очень хорошо нас встречали. Вот. ну плюс Грузия в принципе очень такая теплая страна, очень вкусная еда, и люди очень-очень доброжелательные, открытые такие. Что касается жизни в Грузии, мы когда приехали, вот как раз у нас такая ситуация получилась, что мы все деньги потратили на квартиру, как раз перед войной на эту квартиру, на этот ремонт, вот. И к началу войны мы оказались как-то без денег вообще наша семья. Да, да раз... разумеется. Вот, и нам, мы уехали туда и а, вот мы жили там и там начали открываться пункты помощи украинцам. А первое время еще как-то стеснялась туда ходить, потом мы начали туда ходить. А, там а, значит пункты помощи, там в Тбилиси мы жили, было несколько, где-то три или четыре таких пункта помощи, то есть раз в неделю украинцы туда приходили, показывали паспорта, и можно было, они давали там пакет, там была мука, там гречка, сахар, макароны, какие-то консервы, памперсы детям, там питание для детей, вот это вот все было, ты мог это взять бесплатно, вот это такая помощь была, но в Грузии... Не было именно финансовой помощи, никакой от государства. Были моменты, когда даже а, мы ходили с детьми, а, мы брали обеды на кухне для а, престарелых. Mm -hmm. То есть у них, там, у них там такая система, то есть а, для престарелых людей там какие-то кухни и обеды выдавали. Вот, и они для украинцев тоже сказали: мы будем для украинцев выдавать обеды. Сейчас я сделаю паузу. Это доброе. Це дійсно просто неймовірно, як всі люди об'єдналися в усьому світі проти цієї біди, проти цього лиха, і дійсно нам теж багато допомагали, і тому я розумію твоє почуття повністю. И... Да, ну, мы прожили там 9 месяцев, и ты знаешь, я в начале каждый месяц, особенно первый месяц, ты живешь и думаешь, ну все, вот сейчас через месяц я вернусь. Я чуть ли не каждый месяц собирала чемодан, знаешь, я пока жила в Грузии, я все время думала о том, так, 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 вот какие вещи у меня влезут в чемодан, какие вещи мне придется здесь уже оставить. оно, знаешь, как бы набирается, набирается вещь. Потому что там ехали мы с небольшим, с одним маленьким чемоданом, потом там для детей каких-то вещей очень много набралось. Там кто-то нам приносил что-то. Я такая все время, знаешь, игрушек много нам надарили. Такая так, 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 в чемодан вот это блезет, это мы увезем. Это мы не увезем в чемодан, это я отнесу опять назад в пункт там помощи. Вот. И так мы прожили 9 месяцев, и потом стало очевидно, что это надолго потом стало очевидно, что я не уеду отсюда там через месяц, через два. Тогда я стала думать о переезде в Германию, потому что Германия все-таки выдает финансовую помощь. Это было, наверное, единственным критерием, почему мы переехали, потому что мы ну, нуждались в финансовой помощи и какой-то стабильности немножко. Потому что мы понимали, что ну, раз все это затянулось нам нужна какая-то стабильность. Поэтому, да, мы я с двумя детьми переехала сюда в Германию. Вот, но это уже другая история здесь про Германию. Все, все было по-другому. То есть, если там в ну, Грузии мы не оформляли никакие документы, то есть там не было вот никаких программ, не было для украинцев. То есть мы просто жили и были какие-то волонтеры, с которыми мы общались, которые нам помогали. Вот. Единственный раз там, по-моему, уже когда мы уехали, я увидела, что они там выдают какую-то финансовую помощь, единоразовую, но там, по-моему, не очень большую. Mm -hmm. Грузия выдала, и все. Все остальное в Грузии держалось чисто на волонтерах. Сотни людей приходили в эти волонтерские пункты, и они всех обеспечивали вот едой, вот гигиеной, все, что надо. Потому, что до сих пор они там работают, до сих пор они помогают украинцам. И наступное наше видео будет про Німеччину, про интеграцию в Німеччину, плюсы и минусы в Німеччині для украинцев. Тоже будьте с нами, оставайтесь, подписывайтесь всем. Дякуємо. Ставте вподобайки. До зустрічі, Тетяна. До зустрічі.